дорогие РД! Вы на канале Иная Реальность. И с вами я, Иная, и мы всегда получаем то, чего желаем. Сегодня мы с вами рассматриваем высший зодиак Пастырь. Все, кто родились с 15 по 30 сентября, сегодня ушки на макушке мы рассматриваем ваш дар, вашу миссию на Земле. И, возможно, у вас есть друзья, знакомые, родственники, которые родились в этот период времени. Смотрите тоже внимательно это видео, потому что вы узнаете миссию, предназначение их и, возможно, сможете помочь. А также любой путник, который идет, развивается, да, все равно попадает в энергетику высшего зодиака Пастырь. И сейчас 2 недели у нас будут открыты врата звездные, и мы будем получать коды 5-го измерения, коды новой эпохи. Поэтому сегодня очень важный момент — распаковка базовой энергетики верхнего зодиака Пастырь. Хочу сказать также, что это созвездие Волопас с его самой такой мощной звездой Арктур в 100 раз ярче Солнца, чтобы вы могли себе представить. Колоссальная величина, в 25, по-моему, раз больше Солнца, и считается прямо одной из самых ярких звезд на небе, Арктур. Ну, давайте настраиваться на базовую энергетику этого знака. Посмотрим, что из себя представляет энергия, которая идет из этого созвездия, и чем она одаривает людей, что они из себя представляют, когда на них влияет базовая энергетика зодиака Пастырь. Настраиваемся на поток учителей, заземляемся ножками и давайте смотреть. Чтобы это лучше подействовало, чтобы это действительно стало для вас информация уникальной, поставьте лайк под этим видео, чтобы заякориться в эфире, чтобы принять энергии учителей. Итак, базовая энергетика Пастыря. Райда и Дагас, несущий свет. Угу. Дело в том, что Пастырь — это тот, кто ведет за собой, кто как маяк, кто как прожектор, в принципе, озаряет путь другим людям. Он лидер, он тот, кто первый, тот, кто действительно принимает первым информацию. И самое главное здесь четкость, понимание, ясность этой информации, чистый канал, чистый проводник, потому что обратная сторона этой энергии в том, чтобы как раз-таки исказить какую-то энергию. То есть это может быть какое-то лжеучение, лжепророчество и так далее, сектантство и тому подобные вещи. То есть здесь про то, чтобы не исказить поток высших сфер. Несущий свет, передающий эстафету от богов к людям, да, и от человека к человеку. Здесь, кстати, человек может являться реально таким центром для очень многих душ, к нему тянутся. Здесь по Дагас очень такая легкая энергия, позитивная. Подвижная. Альгиз на своем месте здесь у нас. И Кана. Но это вторец. Альгиз — это руна жречества, проводников, мостов между богами и людьми. И действительно, Пастырь — это как раз про то, что человек — канал, человек — мост. И представляете, сколько здесь огня, сколько здесь веры. Вообще, знаете, наверное, вера — это такой краеугольный момент, потому что вот знаете, человек, который в самые темные времена, в самые какие-то кризисные времена, когда другие могут потерять веру, данная личность, наоборот, она чувствует свое призвание как никогда.
То есть чем, по принципу, чем хуже, тем он ярче светит. Вот метафора такая, что свет нужен нам, когда темно, да. То есть никто не зажигает факел, когда светло. Факел нужен, когда мрак, когда темно. И вот здесь, смотрите, действительно такая энергия, человек четко стоящий двумя ногами на земле и при этом смотрящий в небо. Человек-мост, человек-канал. С открытым сердцем, с огромной верой, с огромным мужеством, с большой ответственностью еще хочется добавить, потому что всегда, когда идешь первый, когда ведешь за собой, то это большая ответственность, конечно. На обороте, смотрите, также Тейвас и Ингус. Это тоже очень мощные энергии, не могу не показать. Трансформационные энергии, когда это сознание пятой мерности, когда мы действительно можем трансформировать наши установки на совершенно другой уровень. Широкое сознание, широко мыслящее, без каких-то догм, да. Давайте я еще возьму, посмотрим энергию через тотем. Какой тотем лучше всего описывает энергетику высшего зодиака Пастырь? Возможно, вы узнаете себя, свой тотем. Возможно, вы не знаете тотем, но узнаете сейчас, почувствуете его. Ястреб. Тотем ястреб. Да, вот я сказала, что энергетика легкая. На обороте, кстати, тоже птица, лебедь. Я бы их даже положила, потому что здесь очень много, смотрите, от свободы и любви. Вот такая энергетика. Свобода, любовь, вера, служение людям. И строгость здесь есть. Посмотрите, какая сбалансированность вот в этой энергии. Есть строгость, ясность, четкость, понимание цели, и есть открытое сердце, гармония, любовь, сочувствие, сопереживание и потрясающая интуиция. Так, давайте возьмем, что еще. Какой старший аркан, допустим, опишет лучше всего энергетику верхнего зодиака Пастырь. Мы уже настраиваемся с вами на звездные врата Пастырь, которые у нас пройдут 25 сентября. Приглашаю всех вас, кто готов. Ну, это будет жреческое посвящение, открытое сердце, становление на путь, поэтому приглашаю всех, кто готов. Ссылочка под этим видео. Проходите, читайте, смотрите, пишите в личку, друзья. Итак, Пастырь. Да, король мечей. Полная концентрация, да, нацеленность на победу. Вот здесь, знаете, чистый поток и чистый канал, это хочется повторять бесконечно, потому что здесь умение видеть и слышать учителей, умение декодировать поток. Потому что, знаете, информацию получают многие, абсолютно вообще все практически люди так или иначе контактируют со своими духовными учителями и наставниками. По крайней мере, с ангелами-хранителями все контактируют. Но не все понимают, что они не умеют расшифровать, да, даже вот сон приснился, невозможно понять, знак какой-то четко, вот идет знак, да, но что этот знак означает, это или то, да. И вот здесь эти люди четко могут понять, о чем это все. И у них прекрасно развита ментальность, умение говорить об этом, потому что вообще пастырь очень связан с речью, с донесением информации, и она всегда идет, смотрите, структурно. И мне очень нравится баланс. Мне нравится здесь гармония и баланс. Мне прямо кайфово в этой энергии, потому что здесь столько и строгости, и открытости одновременно. Очень классно. Да, видите? И тройка чаш.
Вот это то, о чем я говорю. То есть это очень сбалансировано эмоционально. То есть человек не сухарь. Вот по королю мечей часто люди такие, да, люди в футляре. То есть это очень мощный ментал, но при этом недостаточно чувственности. А здесь нет, здесь все прекрасно, здесь с чувственностью тоже все хорошо. Семерка монет. Вы знаете, умение предвидеть какие-то вещи задолго, умение подготовить к каким-то событиям людей. То есть здесь вот мы должны понимать, что пастырь — это тот, кто задолго предупреждает о каких-то переменах. И он четко понимает, вот когда время пришло, время не пришло, да, то есть какие-то вещи, вот умение предвидеть и предвосхищать, умение, чувство времени, чувство, как бы вам сказать, энергетика настолько сбалансирована, что синхронистичность, наверное, это вот второе имя такого человека. То есть где бы он ни оказался, он находится в нужное время, в нужном месте. Умеет сеять семена мудрости, которые взрастут потом. Королева монет. Прекрасный баланс, смотрите, духовного и материального. Баланс — это, наверное, второе имя. Хочется старший аркан. Король жезлов. Смотрите, какие мужские энергии. Да, смотрите, и король жезлов, и десятка монет. Очень социальная энергия. Вот смотрите, это не энергия отшельника, одиночки, запертого где-то там. Это энергия, как сделать так, чтобы все жили в достатке. Да? Здесь у человека огромное количество талантов, огромное количество сил, харизмы. Умеет зажигать, вести за собой, создавать ресурсы. Никаких проблем нет с тем, чтобы все свои таланты реализовать и получить реальный доход, допустим. Потому что очень у многих духовных подвижников проблема с получением прибыли, да, за свой талант. Отдавать-то они отдают, да, а вот получать не получается. Да. Вот здесь вот как раз про то, что здесь прекрасно, здесь все сбалансировано. Да, вот кармическая справедливость. Вот я же чувствую здесь гармония и баланс. Насколько здесь балансированная личность. Посмотрите, и нам нужно равняться на самом деле, всем нам нужно равняться вот на эту энергию, на энергию пастыря. Каждому путнику хочется и не изменять себе, своей духовности, да, и быть проводником, и при этом делать что-то прекрасное, великое, да, и при этом еще получать доход. Вот здесь вот это все получается. У таких людей получается создавать комьюнити вокруг себя, да, объединять людей, и у них прекрасное чувство меры, руководить умеют. Ну, вообще прекрасно. Тут даже я не знаю, что сказать еще. Давайте посмотрим психологически еще одну карту хотя бы достану, посмотрю, что это за энергия. Ну вот, видите, энергия единства, дар единения. Да, это коды пятой мерности, это умение объединять. Вот это самое главное. Давайте посмотрим, что здесь из тени выйдет. То есть над чем таким людям нужно работать в первую очередь. Если, например, у вас эта энергия еще не проработана, и вам бы хотелось осознать, что же здесь мешает раскрыться, да? Хотя потенциал большой, я бы даже сказала колоссальный. Что тут в тени? The Pen.
The remembrance. Есть страх идти в новое. Вот может такое быть, страх идти в новое. Страх, такая вот заблокированность, показать себя, быть собой, таким, какой я есть. Неисцеленный какой-то именно детский аспект, если идет какая-то травма детская, неважно, из этой жизни, не из этой жизни, в общем, неисцеленность, то здесь раскрыться, показаться будет очень страшно. Да, нет, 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 невозможно, прям невозможно. Здесь обуревают страхи. Что еще есть тени? Да, хочется спрятаться. The Lady of the Forest. The Lady of Joy. Да, это, смотрите, неумение относиться к жизни легко. Слишком большая замороченность, очень много анализа и не хватает легкости. То есть дорабатываем женско-детский аспект, потому что чаще всего идет перекос в сторону мужского аспекта. И здесь может быть перфекционизм, мы не можем проявиться, пока не будет все идеально, да, что-то там изучаем, изучаем до бесконечности. Так, смотрим, что из тени идет. Потому что когда мы становимся на путь миссии, да, реализации, обязательно идут экзамены. Поэтому что-то, какая-то теневая сторона, мы ее для этого сейчас и смотрим, чтобы понимать, на что будет экзамен, да, обязательно. Ну вот даже тут сразу идет экзамен на зрелость. Здесь не вызревшая какая-то сердцевина, знаете, вот такое впечатление, что внутри пустота, то есть нет стержня, там какая-то мягкотелость внутри. Да, восьмерка. Смотрите, экзамены все, которые сдают такие люди, либо мы, кто путники, кто проходят эти врата, мы прежде всего сдаем экзамен на умение спокойно, продуктивно переживать самые обыденные, обыкновенные ситуации, находить ресурс в любом, ну, где бы мы ни находились, да, то есть мы можем проявлять профессионализм, навыки, умения. В любом случае это умение, знаете, какое-то быть приспосабливаемым, что ли, я бы сказала. Ну вот представьте себе, что вы приезжаете на новое место, у вас там вообще ничего нет, и вам надо как-то и жить, и работать, и все это быстренько, да, и как-то организовать себе, и быт какой-то. И вот этот навык, на самом деле, быть достаточно заякоренным двумя ногами на земле, вот это то, над чем надо работать в первую очередь, если у вас идет проработка верхнего зодиака пастырь. Умение быть собой, умение быть... О, смотрите, император. Угу. Император это тоже как раз лидерство, да, взрослая энергия. Но здесь может быть детское бунтарство, когда, знаете, вот по принципу «а баба Яга против». То есть здесь просто не хватает зрелости, мудрости, мужества. Смотрим вовнутрь себя, считываем информацию. Это надо детский аспект. И неумение, да, неумение, знаете, принимать и отдавать ресурсы. Я бы сказала, здесь есть у каждого свой дисбаланс, потому что в правильном положении, если все находится, эти энергии идеально работают. То есть здесь вышла кармическая справедливость, это умение и принимать ресурсы Вселенной, и передавать, да. Но в данном случае работать надо обязательно над умением принимать и отдавать. Здесь надо исцелять женско-детскую составляющую, и тогда внутренний ваш мужчина, внутренняя ваша харизма расцветет, потому что ей будет на что опереться, потому что мужской аспект берет энергию из женского аспекта, а женский из детского. Вот такая цепочка выстраивается. Ну что ж, давайте смотреть, какой дар. Какой дар? Давайте. Дар. Дар у пастыря. Какой же дар? Ну, во-первых, мы уже поняли, что умение
принимать, передавать информацию, сплачивать вокруг себя людей, организовывать, возглавлять. 16-й аркан башня. Ураническая энергия. Смотрите, здесь дар преобразовывать все с целью улучшить, вот по последнему, например, слову техники, по какому-то, по новейшим, ну вот это новейшие технологии, это какие-то революционные открытия, это абсолютно нестандартные новые идеи. Это люди, которые придумывают какие-то совершенно, ну, сногсшибательные фишки, да, во всех областях нашей жизни, вот эти вот просто. И это становится потом, это все делают, это все повторяют, но вначале это просто вау, это шок. То есть умение шокировать, умение попасть на первые обложки всех журналов, да, там, грубо говоря, да, во все сторисы и так далее, потому что это люди, которые умеют вызвать шок. И вот этот шок, он преобразует, трансформирует сознание других людей. То есть, смотрите, личность эксцентричная, я бы сказала, достаточно. Да, это сбалансированная личность в том смысле, что это не сумасшедший человек, которого несет, и он просто не отдает себе отчет, что он делает. Нет, это продуманная история, когда человек знает, как правильно привлечь к себе внимание, чтобы через это внимание, которое он к себе привлечет массовое, да, донести какие-то важные идеи. Вот, например, у вас есть потрясающий, представьте, у вас есть канал с учителями, вам постоянно идет информация, и вам нужно отдавать. Кому вы будете отдавать? Другу, соседке, там, мужу, жене, детям. Но это все просто, во-первых, вы будете перегружать, да? Во-вторых, не обязательно они захотят это принимать, слушать. Тут, понимаете, нужно привлечь к себе внимание. И вот такие люди, они могут создавать, например, какие-то сообщества виртуальные, потому что башня — это что-то, ну, какой-то совершенно новая технология. То есть мне такое вот здесь впечатление, что это люди, которые, например, могут жить везде, где угодно, заниматься каким-то, знаете, вот схлопнул ноутбук, да, и переехал. То есть они не цепляются абсолютно за какую-то вот землю, земелечку, да. У них есть дар быть легкими. Тут сразу вот пошла энергия. Легкие. Люди легкие, понимаете? И они своей легкостью показывают всем остальным, что так тоже можно. И можно и радоваться, и деньги зарабатывать, и быть счастливыми, информацию получать. И они очень влияют на большое количество людей, вот своим образом жизни, своими мыслями. На них смотришь и думаешь, ну как бы я тоже вот хотел таким образом. Да, да, вот видите, маг, начало. Это первооткрыватели, видите? Вообще первооткрыватели, но всего чего угодно. Хоть в науке, хоть каких-то новых земель. Тут у них райда выпала, то есть они уверены, что любят путешествовать, не сидят на одном месте. Напишите, пожалуйста, в чате, вот кто пастырь, да, у кого совпадают даты. Если вы проощущали эту энергетику, правильно ли я считываю информацию? Потому что из потока идет, но хочется подтверждения. Все, кто смотрят, кто пастырь, пишите это. Вы пишете и для меня, и для других, кто прочтет, чтобы люди понимали, насколько это корректно. Так, какой еще дар? Дар. Девятка пентаклей. Слушайте, девятка пентаклей здесь просто вообще. Это человек-подарок. Человек, который из себя создает, вот ему ничего не нужно, он везде создаст изобилие. Понимаете? Он везде просто
Он искрометен абсолютно. И он все создаст, все продаст, все, значит, в завершенный цикл, да, пустит. Ну, замечательно. Что еще за дар? Еще и королева огня. Боже, какой креатив. Ну, тут я не знаю. Прямо рисуется образ какого-то блогера, знаете, вот что-то в этом духе. Потому что это что-то неимоверное. Так, что еще здесь? Еще и королева воздуха. Фу. Ну, что вам сказать? Это незабываемый человек. То есть, если вы его один раз увидите, вы его уже никогда не забудете. Потому что это мощный отпечаток будет в вашей душе. Персона настолько харизматичная, креативная, от всего. Я не знаю, в чем здесь будет фишка. У кого-то это в одежде, у кого-то это просто умение подать себя. Бывает человек скромненький, такой себе, ничего особенного. А потом, как рот откроет, да, и ты смотришь, боже, что за личность, вот эта глубина. То есть здесь, понимаете, хочется прям прилепиться и не отлипать. Хочется этому всему учиться. Вот здесь вот есть что передать. Понятно, почему пастырь. Вот у меня возникает желание уже учиться, да? Потому что, как я часто говорю, врач это не тот, кто лечит, а тот, у кого выздоравливают. Да? А учитель это не тот, кто учит, а тот, у кого учатся. Поэтому неважно, как ты себя называешь, вот, но если у тебя с удовольствием учатся, то ты, безусловно, учитель, ты мастер. Вот здесь как раз желание поучиться. Так, давайте еще посмотрим, какой дар. Очень красивая энергия, хочется в ней находиться больше и больше. Так, хочется как-то положить вот этих птичек еще, так, чтобы вы их видели. Так, дар пастыря. Ну вот, исцеление сердечных ран. Сердце, любовь. Да, тут терапевтическая энергия. Терапевтическая, конечно. И вот, кстати, обязательно, когда идет вот такая история целительская, люди могут пройти через тяжелые жизненные испытания, где сами будут травмированы. Вот для того, чтобы открыть свой дар, да, исцелять других, чьи-то раны, чьи-то скорби, да, исцелять. Обязательно человек проходит через травму. Вот поэтому нам эту травму сразу показали. Сокровище души. Ну вот сердце и душа, представляете, очень мощная анахата чакра. Порядок, структурность. Смотрите, какая здесь заякоренность, заземленность. То есть человека эмоции не уносят, несмотря на то, что он прямо вот одно сплошное сердце, одна сплошная любовь и одаренный очень, потому что сокровище души, тут память прошлых воплощений, может быть, не перекрыта, да, и так далее, какие-то знания тут идут. Но несмотря на это, все это очень структурировано. И это первый признак педагога, да, потому что информация, которая не подвергается структуре, она вообще бесполезна. И вот человек умеет все упорядочивать, создавать некую структуру знаний, наверняка может красиво это подать. И творчество. Ну, великолепно. Смотрите, как уравновешено. Есть и структурность, да, такая заякоренность материи присутствует, и есть полет мысли, есть полет творчества. Здесь потрясающая энергия. Я всех поздравляю, у кого это проявлено в плюсе. Давайте же посмотрим, какая миссия. Для чего люди по верхнему зодиаку пастырь воплощаются на планете Земля. И даже если вы не пастырь, если по числам вы не подходите, да, здесь у вас не совпадает, все равно, если у вас, например,
какие-то личные планеты стоят как раз в этом секторе гороскопа, какие-то мощные планеты, типа там Луна, допустим, Венера. Ну, вы знаете свой, если гороскоп, то вы знаете, в каких домах у вас какие планеты. Все равно на вас будет влиять верхний зодиак Пастырь. Поэтому обратите внимание, нет ли у вас личных планет каких-то. Меркурий, особенно если будет в Пастыре, то это будет вообще потрясающе, потому что здесь дар слова, да. Итак, миссия. Ну, Наутис, это серьезно, и Ингус. Кстати, когда говорим о высшем зодиаке, постоянно идет Наутис, ну, очень часто. Потому что Наутис– это умение пожертвовать собой ради чего-то, да. Это не в том смысле, что жертвочка вот эта, которую мы постоянно выгружаем, да, мы с ней боремся, а это осознанное служение, понимание того, что действительно я не принадлежу, скажем, сам себе. Я проводник, я канал. И посмотрите, какая по Ингу здесь энергия сбалансированная, мужской и женский аспект, и плюс еще и умение трансформировать это все, потому что Ингус– это наподобие 13-го аркана смерть, это бесконечное творчество, перерождение и трансформация. Потрясающая энергия баланса. То есть миссия привести все в баланс и перевести на новый уровень. Здесь человек не щадит, конечно, себя для того, чтобы нести эту миссию. Вообще по 8-му аркану кармическая справедливость сразу могу сказать, что это высшая иерархия света. Это по 8-му аркану идут, знаете, очень зрелые души, которые прошли очень много уже таких всяких сценариев, где они могли потерпеть даже фиаско, но тем не менее вот выходят, перерождаются как фениксы, да. И вот умение перерождаться, возрождаться в этих людях есть. И есть в них большая вера в любовь, в то, что в каждом человеке, насколько бы он не был сейчас вот закрытый, непроявленный, там, допустим, травмированный, каждого человека можно возродить. Они видят лучшее. Вот несмотря ни на что, они служат лучшему, видят только хорошее. Да, точно, Вунья и Лагус, да. Но тут позитив на позитиве, смотрите. Верят в любовь, в добро, в то, что каковы бы ни были наши пути, дороги, мы всегда все равно идем все к Творцу, любыми дорогами и путями. Здесь умение, конечно, быть ченнелером. Здесь очень большой дар интуиции, дар слова, дар вдохновлять. Здесь очень много про вдохновения. Вывод из кризисных ситуаций. Поменять ваше сознание. Вот вы попадаете к человеку, к пастырю, да? Вы можете ему всю жизнь рассказать и выйти абсолютно обновленным, да, возрожденным. Давайте еще посмотрим миссию. Художник. Жизнь чистый холст, творчество и самовыражение. Давайте я даже прочту, потому что наверняка есть новые у нас подписчики на канале. Если вы еще не подписчик, ставьте лайк, подписывайтесь, поддерживайте работников света на таком пути служения, да. Так, смотрим. Сейчас я читаю, вы просто пропускаете эти потоки через себя, открываетесь. В любом случае будет терапия. Учителя ведут нас и полное доверие. Итак, открываем поток. Художник. Жизнь чистый холст, творчество и самовыражение. Вы художник своей жизни. Ваша жизнь чистый холст. Возьмите на себя ответственность за рисунок, который будет создан. Земля известна как место для творчества и самовыражения.
Ваше настоящее определено вашими прошлыми мыслями и убеждениями. Ваши текущие мысли определяют ваше будущее. Какую жизнь вы хотите прожить? Что вам предстоит создать? Восстановите связь со своей творческой энергией и подчините ей все свои мысли, чувства и действия. Начинать никогда не поздно. Опыт вовсе не обязателен. Откройте свое сердце и разум, и каждый день идите в направлении своей цели. Если вы не знаете, что хотите создать, начните с чувства глубокой благодарности за все хорошее, что есть сейчас в вашей жизни. Проговорите вслух, за что вы благодарны больше всего. Будьте уверены, чем больше хорошего мы находим в своей жизни, тем больше радости и добра мы в нее призываем. Карта напоминает, что жизнь — это холст, на котором зависит, что будет на котором зависит только от вас. Раскрасьте его своими мыслями и чувствами. Создайте жизнь, о которой вы мечтаете. Вносите яркие краски в повседневную жизнь. Как найти путь к творческому самовыражению? Что вам предстоит создать? Послание карты. Что я хочу изобразить на холсте своей жизни? Какой я хочу ее видеть? Ну, вы видите сами, что миссия — это творчество, это умение преобразовывать, украшать эту жизнь и создавать иную реальность, потому что здесь явно идут коды пятой мерности, то есть здесь транслируются потоки пятого измерения, и мы знаем, что в период квантового скачка очень важны люди, которые уже как будто бы наполовину живут в другом мире. Они видят, они зрят эту реальность. Вот обратите внимание, как здесь изображено, девушка стоит на горе, да, а гора как бы символ действительно нашего сознания, высокой точки сборки, да, и вы понимаете, что здесь миссия высокая. Увидеть далеко, увидеть надолго вперед, да, и передать сюда послание, как будто бы вот из будущего, можно сказать, послание из будущего. Здесь прямо дар богов. Поэтому здесь может быть масштабная, широкая информация идти из разных сфер жизни. Люди, которые несут новые коды. Ну, давайте мы с вами посмотрим, над чем же нам с вами, зрителям, необходимо работать в первую очередь для того, чтобы раскрыть в себе дары и таланты пастыря. И над чем мы можем поработать во вратах пастырь, которые у нас пройдут 25 сентября. Еще раз приглашаю всех желающих. Будет потоковая медитация, жреческая практика, жреческое посвящение. Все в потоке, поэтому не могу сказать, как это будет, но, как всегда, очень мощно. Итак, над чем работать в первую очередь? Эйвас и Тейвас. Ну, здесь, смотрите, надо взять на себя в первую очередь ответственность за себя, за то, какую жизнь, что ты из себя представляешь, как ты проживаешь этот день. Тебе нужно будет принять решение по поводу того, смотрите, здесь в определенном смысле как будто бы кто-то дает клятву или присягу или что-то в этом духе. Но, естественно, самому себе. То есть не клянись никому, да, не давай никому никаких клятв. Но самому себе вы можете дать, например, слово.
что ничто меня не остановит на пути моей реализации. Я абсолютно готов, я готова начинать действовать, да, потому что здесь у нас примите решение и начинайте действовать. И вот для этого действия не всегда хватает энергии, да. Поэтому у нас были врата 0909, которые сепарировали нас со всеми программами, которые забирают энергию. Вот сейчас надеюсь, что после этой чистки появляется у вас уже сила, энергия и решимость двигаться дальше. Здесь уже брать на себя нужно только ответственность. Нужна зрелость. Опять Тейвас и опять Эйвас. Но это небывалое что-то. Редкое, да, сочетание, редкое повторение. Геба, смотрите. И Турисас тоже покажу. Врата. Откройте ваше сердце. Ваше сердце знает ваш путь. Вот будьте собой и не предавайте самих себя. И здесь действительно идет какая-то энергетика присяги. Вот как будто бы кто-то дает присягу на какую-то верность самому себе, своему пути. Будьте смелыми. Как будто бы есть такой момент, как будто бы вам говорят, вы очень многое прошли, но еще больше вам предстоит. И вам понадобится очень большая смелость и ответственность, прямо отвага. Потому что здесь Эйвас закрывает, и как будто бы говорится, что без вашей решимости, без вашего желания вы дальше не пойдете. Поэтому это такие врата, в которых мы будем говорить, что я готов, чтобы меня обучали, я готова, чтобы меня вели дальше. Я даю согласие высшим силам на то, чтобы меня обучала иерархия света. Мы будем это все произносить для того, чтобы пошел процесс дальше. Как будто бы вам говорят, остановитесь и подумайте, вы хотите дальше? Может быть, вас уже все устраивает, вы больше не хотите. Так, над чем работать в первую очередь? Источник. Пятерка мечей. Звезда. Да, и страх. Видите, пятерка монет. Рыцарь чаш на обороте. Смотрите, будем открывать наше сердце. Здесь вот про миссию. Здесь про то, что когда приходит момент, что вы уже созрели для того, чтобы нести радость и любовь в этот мир, нести людям, да, именно в этот момент у вас может не быть ресурса для этого. Вот по пятерке монет может что-то происходить такое в жизни, когда внутреннее состояние «я готов», «я готова», а внешние факторы, но абсолютно об этом не говорят. Они говорят о том, что ну какая миссия, ну у тебя же вообще просто швах, дела швах. Вот. И тебе надо подумать сейчас о том-то, о том-то, о том-то. И есть такой вот страх, что прям вот препятствие на пути, что сейчас, если я пойду в свое предназначение, в истинную свою реализацию, то я вообще, ну, будет что-то ужасное. То есть здесь по пятерке пентаклей страх болезней, финансовых потерь, ну, все возможные страхи прям поднимаются и кошмарят. И кошмарят. Поэтому выгружаем все страхи, набираемся смелости, да? Над чем работать. Только вы принимаете решение, идти ли вам дальше. Ну вот здесь The Child. Опять обратите внимание, нас посылают к внутреннему ребенку. И The Blessing, благословение. Ну, здесь, понимаете, неисцеленная какая-то, если у вас не исцелена какая-то часть именно детская, такая внутренняя часть, то вы можете не почувствовать вот этого благословения высших сил, вы можете не принять это благословение.
Поэтому смотрите, взвешивайте, думайте, анализируйте. Если вы чувствуете страх, если вы реально не принимаете свой путь, свою миссию, то подумайте, почему. Полечите этого внутреннего ребенка, будем исцелять его, да, в этих вратах, будем наполнять его любовью, посылать ему свет, любовь, тепло наших сердец. Так, ну и давайте еще послание выше. Нет, давайте вот здесь еще совет достану и потом Таро звезд. Так, над чем работать во вратах пастырь в первую очередь? Представляете, вот вы как звездочка с небес упали на землю, да, и затерялись в каких-то страхах, да, в этом иллюзорном мире. Это надо исцелять. 12-й аркан повешенный. Жертва, искушение, уступка. Примите то, что происходит, как вашу плату за что-то. Не бойтесь пожертвовать чем-то малым во имя большего. Ну, пожертвовать, смотрите, своими страхами, например, во имя того, чтобы действительно реализовать свою миссию и предназначение. Это когда я говорю, теория большого тараканчика. Есть у меня такая теория. Это когда такая смешная вещь. Если у вас завелись маленькие тараканчики, купите большого, он съест маленьких. Да? Возвращаясь к нашим страхам, если у вас есть страх, например, страх остаться без денег, страх еще там какой-нибудь, то поставьте на другую чашу страх не реализоваться, не реализовать свою миссию, не реализовать свое предназначение, прожить эту жизнь впустую фактически, то есть на уровне тела, да? И посмотрите, что перевесит, где будет какой баланс, да? То есть что перевесит. Все-таки страх победит, да? Или вот все-таки победит тот страх, что вы останетесь просто нереализованным, да? Жизнь впустую. Вот, уверена, что вы сделаете правильный выбор. Итак, послание высших сил для нас, духовное послание, духовный совет для каждого путника. Люблю вас, мои дорогие РД, всех нежно обнимаю. Поставьте лайки, подпишитесь. Каждый ченнелинг уникальный такой у меня на канале всегда. От сердца к сердцу для вас. Итак, послание высших сил. Веди, а не следуй. Новый путь, будь лидером. Прочитаю. Уже видно, что нас направляют на смелые поступки, да? 90. Девяточка, число трансформации, перехода. Откройте ваше сердце для духовного послания, пропускайте энергетику. Веди, а не следуй. Новый путь, будь лидером. Если ждать, пока другие протопчут тропу, то проложить свой собственный путь не получится. Не позволяйте такой мелочи, как отсутствие первопроходца, стать причиной, по которой вы не сделаете шаг вперед и не поведете за собой остальных. Пусть это станет причиной, по которой именно вы станете лидером. Самые бесстрашные лидеры, в которых мы нуждаемся, это те, кто не ждут разрешения или подходящего момента. Они делают глубокий вдох и идут навстречу предназначению, даже если не до конца понимают, в чем оно заключается. Они не ждут, пока кто-то другой поведет их. Они сами становятся теми, кто ведет других. Это карта для настоящих лидеров. Вам предстоит продолжить путь, по которому пройдут остальные. Если ваши слова не воспринимают всерьез в публичном пространстве, вступитесь открыто за тех, кто так же, как и вы, остается в тени, кому также не уделяют должного внимания. Если никто не поднимает вопросы, которые вас волнуют, поделитесь со всем миром своими мыслями. На земле нет никого,
кто обладает таким же набором навыков, знаний и опыта, как и вы. Продолжайте свой собственный путь. Сделайте это ради всех, кто придет после вас, и ради других лидеров. Ведите, а не следуйте. Послание карты. Как мне перестать следовать за другими? Каким образом я могу ввести за собой людей? Как я могу стать лидером? Итак, мои дорогие РД, мы с вами считали информацию с потока Верхнего зодиака Пастырь. И вы видите, что здесь очень много ответственности, лидерских качеств и потрясающие дары и таланты. Я получила истинное удовольствие, я наслаждалась в этих энергиях, уверена, что вам тоже срезонировало. Что-то обязательно поделитесь в комментариях, что вам срезонировало особенно. И проходите по ссылочке, читайте на нашем сайте обо всем, что происходит с нами сейчас. В группе Беркана полно наших РД, поэтому, пожалуйста, переходите по ссылочке, добавляйтесь в группу, будете ближе ко мне, к нам, к нашим единомышленникам. Люблю вас, целую, нежно обнимаю. От всего сердца, ваша Иная. И мы всегда получаем то, чего желаем. До скорых встреч. Пока.